Здравствуйте, с вами любимая компания Электромотор. Сегодняшний видеообзор наш посвящен вентилятору торговой марки Бахчеван, моделька BDTX 250B. Это круглый канальный вентилятор, он имеет широкую сферу применения. Применяется он в различных сферах промышленности, в строительстве, на фабриках, больницах. Как видите, очень широкий спектр применения у него. Они бывают различных диаметров. Это у нас идет диаметр 250. Он комплектуется у нас дополнительными ножками, которые поставляются отдельно. Можете увидеть на фото, как они прикручиваются. Вот. Есть также такая штука, как регулятор оборотов. Его можно докупить отдельно, он не поставляется, и с помощью его вы сможете регулировать обороты вашего вентилятора. Выглядит он исполнен так небольшой, загнутыми вперед лопатками, получается, небольшого диаметра. Устанавливается, мы уже с вами сказали, крутится специальная по бокам ножки у него. Маркировка у него выбита сверху. Не выбита, а наклеена наклейка с техническими характеристиками. Это турецкое производство. Довольно-таки хорошие вентиляторы, уже давно на рынке, показали себя хорошо. Очень их часто спрашивают. Люди подбирают под размеру, по скорости, по производительности, также по уровню шуму. Все это есть. Как видите, модельный ряд серии BDTX очень таки большой для различных сфер. То есть по выбору мы подскажем вам, расскажем по напору, по мощности, по производительности, по скорости. Все это мы можем подобрать по весу. То есть есть широкая линейка. Звоните в компанию Электромотор. С удовольствием вам подскажем и поможем. Всегда есть у нас в наличии. Для наших любимых покупателей есть специальные промокоды и скидки. Звоните 53038.